были ребята у нас с Нижнего Таила, и до сих пор помню фамилии, имена. Миша Сметанин, Юра Челышев. Мы оба были старшими сержантами. как это так получилось, что на КТП не хватало у нас людей. Ну, и нас вы их поставили туда, наряд. И тогда, в то время, мы писали стихи, ну и песни типа «Пародия», вот э, припев был такой «Уеду срочно я из этих мест, где радиация и рыжий лес, где крыша третьего фонит пыли и облученные друзья мои». Сразу эту песню подхватили, и мы нашли баян, нашли гитару, нашли бубен, и вот эта песня как бы как символ была всегда. И комнате палатки КБО вот и так в палатках вот, и эта песня наверное разослась ну, скажем так по всему миру потому что у нас и нижний тагил дальний восток был и донецких немножко было